города, дом по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук ведь. И тогда я обернусь на пороге. Я скажу одно лишь слово. На вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес не послышится снова.